Председатель Кабинета министров Акылбек Джапаров принял делегацию Евразийской группы по противодействию легализации преступных доходов и финансированию терроризма во главе с ее председателем Юрием Чиханшиным. Акылбек Джапаров отметил, что Кыргызстан придает важное значение программам взаимных оценок и технического содействия Евразийской группы по противодействию легализации преступных доходов, через которые принимаются меры по совершенствованию нашей национальной системы противодействия. Юрий Чиханшин отметил готовность дальнейшего сотрудничества, в том числе оказания экспертно-консультативной поддержки, а также повышения финансовой грамотности среди учеников школ и студентов вузов. В ходе встречи были обсуждены вопросы повышения эффективности национальной системы противодействия отмыванию денег и финансированию терроризма.